Итак, мы продолжаем нашу самую фантастическую программу публичных лекций и конференций. Так что следите за обновлениями наших каналов в социальных сетях и на наших ресурсах, чтобы получать больше объявлений. И сегодня у нас есть заслуженный профессор Мэтт Балме, профессор планетологии в открытом университете. Он собирается взять нас в путешествие по горным породам и ландшафтам Марса, а также затронет историю миссии марсоходов, которые мы отправили туда, включая очень сейчас обсуждаемый Perseverance, который приземлился в феврале этого года. Для юных слушателей, мы проводим викторину. Прямо сейчас на экране отображается ряд значков Геологического общества Лондона. Они будут отображаться в течение доклада. Ваша задача – собрать их все и отметить в высланной форме. Ссылка на форму в Zoom и в чате YouTube. Как всегда, если у вас есть какие-либо вопросы к Мэтту, в конце выступления мы проведем сессию вопросов и ответов. Пожалуйста, задавайте свои вопросы в поле «Вопрос-ответ» или в чате на канале YouTube, и я обобщу их и помещу в конец этого выступления. Для тех из вас, кто смотрит нас в Zoom, мы проведем опрос, в котором вы сможете принять участие во время выступления. Поэтому без лишних слов я передам слово Мэтту, который отправит нас в увлекательное путешествие по Красной планете. Спасибо. Окей, большое спасибо. Да, я спрятал эти значки повсюду. Надеюсь, задание несложное. Спасибо за вводную речь. Я изучаю Марс, я бы сказал, около 20 лет. Я начал изучать современные процессы, связанные с ветрами и льдом на Марсе. Но последние 7 или 8 лет я исследую ландшафты. И это в основном для моей работы по выбору мест посадок для миссии марсохода ExoMars Европейского космического агентства, которая будет запущена в 2023 году. Я выбрал вот это изображение для начала лекции по нескольким причинам. Во-первых, это действительно красиво, потому что этот прекрасный снимок Марса сделан Европейским космическим агентством с помощью миссии Марс-Экспресс. Но также он показывает некоторые ключевые моменты о Марсе и как бы задает тон нашему разговору. Итак, во-первых, вы можете увидеть дымку, а не поверхность. Это потому, что на Марсе есть атмосфера. А теперь приглядитесь, что здесь внизу. Я просто включу лазерную указку. Надеюсь, вы все это увидели. Да, это облако на Марсе. И облако вот за этим большим вулканом. И причина, по которой они скопились позади, в том, что есть ветер. Итак, на Марсе активная атмосфера. Обратим внимание на вулкан. Это показывает нам, что на Марсе есть гигантские вулканы. Эти более мелкие объекты вот здесь, это ударные кратеры. А это значит, на Марсе не только атмосфера. Он также имеет твердую поверхность. И он испытывает воздействие различных геологических процессов с течением времени. Итак, я собираюсь начать с разговора об исследовании Марса. Это первое изображение здесь сделано фотокамерой с Земли. И это мое представление о том, что древние люди могли бы узнать, когда они смотрели в ночное небо. И они бы видели Луну. Они, вероятно, видели яркую точку по имени Юпитер. Но они могли и не заметить Марса. Он совсем небольшой. Однако еще древние египтяне, тысячи лет назад, уже знали, что Марс – это блуждающая звезда. И она не похожа на все другие звезды. Так что я думаю, что даже тысячи лет назад был какой-то намек на научное изучение Марса. Современное научное изучение Марса началось в основном с изобретением телескопа в 17 веке. И с его помощью люди смогли увидеть особенности поверхности Марса. И в 18-19 веках были сделаны первые карты. А это карта Скиапарелли. И она показывает на поверхности всевозможные интересные детали. Или, по крайней мере, детали, которые, как предположил Скиапарелли, были на поверхности. Возможно, уж слишком детальная карта. Я думаю, что самое интересное в этой карте – это множество названий. И эти названия, которые используются до сих пор, например, местности Элизий, Фарсида, Ной. И далее вы отметите, что некоторые из этих имен будут использоваться позже в этом выступлении. Мы не можем судить о качестве этой карты, потому что у нас не было тогда фотографий, с которыми можно было бы ее сравнить. Только в 20 веке фотография впервые была применена в астрономии. И здесь вы можете увидеть одно из первых астрономических изображений Марса. Это было сделано Персивалем Лоуэллом в обсерватории во Флагстафе в Северной Аризоне.
И к этому месту я неравнодушен, поскольку в Аризоне я прожил много лет. В первую очередь он использовал этот телескоп для наблюдения за Марсом. И он видел вещи, которые, по его убеждению, были каналами, построенными разумными марсианами. И это кажется немного забавным, учитывая то, что мы сейчас знаем о Марсе. Но я думаю, мы должны помнить, что действительно трудно быть полностью объективным, когда занимаешься наукой на таком расстоянии. И как вы знаете, мы тоже от этого не застрахованы при изучении спутниковых снимков Марса. В исследованиях надо быть очень осторожным, чтобы не привнести с собой свои предубеждения. Потому что мы рассматриваем эту планету с орбиты или в телескоп. И в большинстве мест нет возможности провести полевые работы, чтобы подтвердить то, что мы якобы видим. Поэтому мы должны быть бдительны. Это ультрасовременное астрономическое изображение Марса, полученное с помощью космического телескопа Хаббл. Вы можете начать различать геологические объекты. Возможно, вы видите какие-то разные структуры на поверхности разного цвета. Возможно, здесь видна полярная шапка, возможно, какие-то особенности атмосферы. Это действительно потрясающе, но я бы все равно сказал, что это в основном астрономия. Я думаю, чтобы действительно понять геологию на Марсе, можно только отправив туда космический корабль. И это произошло в начале 60-х годов. Вот первое изображение марсианской поверхности, которое обратно отправил Маринер 4, когда выполнял миссию НАСА, пролетая мимо Марса. И здесь слева вы видите этот снимок, он довольно зернистый и не самого лучшего качества. Но, безусловно, достаточно хорош, чтобы уже выделять какие-то структуры. Здесь вы видите ударные кратеры. То есть какие-то объекты разбивались об поверхности, вырывая углубления в Земле. И если вы вспомните поверхность Луны, то эти структуры уже вам знакомы. И я думаю, если бы вы увидели только эти изображения, вы бы сделали вывод, что Марс очень похож на Луну. А теперь второе изображение, и оно показывает совсем другие вещи. Эти фото от Маринер 9, который вращался специально вокруг Марса, и отправил гораздо больше изображений гораздо лучшего качества. Так он обнаружил, например, вулканы. Были обнаружены поле дюн. А главное, он впервые увидел, как на этом его фото, разветвленные долины. Теперь нужно отметить, что долины довольно глубокие, и они довольно широкие, посмотрите на масштаб. И меньшие долины вливаются в более крупные, которые в свою очередь впадают в еще более крупные долины. И это очень похоже на системы речных долин на Земле. А они, как вы знаете, в основном создаются водой, которая врезается в породы, сбегая с холмов. Это действительно раскрыло новое поле для изучения Марса. Это были 60-е и начало 70-х годов, и с тех пор были отправлены десятки орбитальных и посадочных аппаратов к Марсу. И здесь показаны только те, которые в настоящее время активны. Здесь 7 орбитальных аппаратов, надеюсь, я не пропустил ни одного, и 3 спускаемых аппарата. 2 из них – марсоходы. Здесь Curiosity, а здесь Perseverance. А 3-й спускаемый аппарат InSight для геофизических исследований. А также сопровождающий Perseverance первый марсианский вертолет под названием Inspiration. И вы понимаете, что каждая из этих миссий довольно дорогая. Потрачено сотни миллионов, если даже не несколько миллиардов фунтов, долларов или евро на них. Итак, человечество действительно озаботилось исследованиями Марса. Иначе зачем оно тратит на это такие с трудом заработанные деньги? И сравните старые изображения маринеров с современной съемкой «Небо и Земля». И вот всего лишь один пример. Вот у нас недавнее фото всего марсианского шара. И мы можем его наблюдать каждый день, чтобы следить за изменениями поверхности и мониторить погоду или пыль в атмосфере. Действительно потрясающее качество, которое сейчас, в реальном времени. Здесь слева пример изображений, которые я постоянно использую в своих исследованиях. Это изображение высокого разрешения. Оно сделано орбитальным кораблем МРА с очень мощной камерой HiRISE. Она сканирует поверхность и может различать объекты размером до 60 см. Размер ее пикселя 30 см, что умопомрачительно. А на этом, заметьте, цветном снимке можно выделить трещиноватые породы скального основания. А вот здесь вы можете увидеть вот эту чудесную рябь, вероятно образованные ветрами, состоящие из движущегося песка. А прямо в центре снимка сам марсоход Perseverance.
Так что эта камера настолько хороша, что может различать космические корабли на поверхности. Вот эти маленькие ушки с обеих сторон на самом деле являются зонами распыления. Это там, где ракетные двигатели обдували поверхность во время приземления. А вот справа очень популярный сейчас в прессе снимок. Он сделан с невероятным увеличением с помощью камеры на борту марсохода Perseverance. Эта камера называется мачтовая, и она с огромным оптическим увеличением. И вот на расстоянии видна прекрасная геология. Итак, вы узнали, что качество данных, доступных сейчас с Марса, просто поразительно. Сейчас поговорим немного о самом Марсе. Давайте поговорим о планете в целом. Вот здесь вы можете видеть, что Марс, очевидно, намного меньше Земли. И это объясняет, почему гравитация поверхности тоже ниже. Она меньше в 3 раза. И это также частично объясняет, почему здесь более разряженная атмосфера. Атмосфера Марса почти полностью состоит из углекислого газа. Она в 200 раз тоньше земной. А на поверхности давление составляет всего около 5 миллибар, тогда как на Земле оно около 1000. Итак, вы знаете, что у Марса есть атмосфера, но это очень тонкая атмосфера. Она больше похожа на вакуум. Во многих отношениях это 4-я планета от Солнца, сосед Земли. И это объясняет кое-что еще. Из-за такого расстояния до Солнца здесь очень холодно. Среднегодовые температуры на Марсе от минус 50 до минус 60 градусов по Цельсию. Так что здесь довольно прохладно. Теперь мы также знаем, что у Марса богатая геология. Так, например, гора Олимп – самый большой вулкан в Солнечной системе. Долина Маринеров – это огромная система каньонов, напоминающих Гранд Каньон. И как я показал на предыдущих слайдах о марсианских миссиях, это самая изученная планета после Земли в Солнечной системе. Если на предыдущем слайде я показал, как в реальном времени выглядит глобус Марса, то сейчас я покажу свое видение Марса. Вот таким я его вижу. Это его топография. Здесь разным цветом указаны высоты различных регионов Марса. Синим цветом обозначены низины. И от красно-коричневого до белого – возвышенности. И эти данные помогают нам понять географию. Давайте взглянем на некоторые ключевые особенности. Во-первых, четко различаются большие округлые понижения. Это ударные кратеры. Или когда они действительно большие. Их называют ударными бассейнами. И опять же, они образованы за счет столкновения тел с поверхностью Марса. Они вызваны крупными столкновениями, вероятно, с астероидами или кометами. При этом у ударников очень высокая скорость, возможно, до 10 км в секунду. Так что это были огромные взрывы. А вот здесь мы можем увидеть провинцию Элизий. Это вулканическое плато. На ее поверхности застыло огромное количество лавовых полей и пирокластики. И на каждом поле выделяются небольшие отдельные вулканы. Как здесь и здесь. А это гора Олимп, чуть в стороне. Здесь система каньонов долины Маринеров. И еще одна отличительная характеристика рельефа Марса – это то, что север в целом намного ниже юга. К тому же север также более ровный, чем юг. Рельеф юга более пересеченный. Для юга характерно множество малых ударных кратеров. И такая разница между севером и югом называется дихотомией, а границу между этими называют границей дихотомии. До сих пор не ясно, почему Марс имеет такую разницу в топографии. Большинство исследователей полагают, что в ранней стадии марсианской истории Северная область подверглась огромному удару. И это столкновение выбросил весь этот материал с севера. Как ни крути, но это дихотомия. Одно из самых ранних событий, произошедшее в геологической истории Марса. Сейчас я немного поговорю о геологическом времени на Марсе. На Марсе, как и на Земле, есть геологические периоды. Но в отличие от Земли, геологические периоды Марса в основном определяются количеством ударных кратеров на данной поверхности. Столкновения с образованием кратеров происходили в течение всего времени. И поэтому поверхность или, например, поток лавы, открытой внешней среде, будут накапливать больше ударных кратеров. Так что, чем больше ударных кратеров, тем древнее поверхность. И на этой основе выделяют разные геологические периоды. Нойский – самый древний. Его сменяет Гесперийский. Он посередине. А затем завершает Амазонийский период. Иногда выделяют Донойский период.
Но в основном очень мало примеров ландшафтов, которые можно было бы уверенно отнести к донойскому периоду. Желтым цветом обозначены выбросы ударных кратеров. Они скрывают истинный возраст того, что находится под ними. Так что вы можете просто игнорировать эти отложения на этой схеме. Но я надеюсь, что вы можете увидеть, что Южное Нагорье в основном в синей раскраске, а северные низины. И некоторые вулканические плато в основном покрашены зеленым и оранжевым цветами. Так что Южное Нагорье реально намного старше. Итак, теперь о марсианской геологической истории. Итак, я собираюсь рассказать обо всем, что было во всей геологической истории Марса. Но скорее всего я не смогу сделать это всего за 45 минут, слишком она была разнообразной и слишком много событий в ней произошло. Поэтому я немного обобщу ее, используя этот действительно замечательный рисунок. И эти оборванные телеграфные ленты говорят, что геологическая активность на Марсе со временем ослабла. Вверху мы видим обозначение Нойского, Гесперийского и Амазонийского периодов. И мы можем отметить, что когда-то на Марсе было магнитное поле. Но в какой-то момент, вероятно, во время Гесперийского периода сошло на нет. Большинство реально крупных бассейнообразующих столкновений произошло во время Нойского периода. По вулканизму, очевидно, что образовались эти большие плато из-за сильной активизации вулканизма. Начавшись в Нойском периоде и продолжившись в Гесперийский период, с последующими лишь небольшими спорадическими вулканическими проявлениями в марсианской истории. Очень интересна геохимия поверхности. Мы находим минералы на поверхности, которые, нам кажется, образовались в процессе взаимодействия с жидкой водой. Это глины или сульфаты. Но они скорее более приурочены только к самым древним регионам Марса. Когда же мы смотрим на самые молодые регионы, то там, например, распространены окислы железа. А эти соединения образуются лишь в засушливых условиях. Ниже показано развитие сети долин и эволюция атмосферы. Мы поговорим детально об этом дальше. Однако в целом ощущение, что в прошлом Марс был более влажным, чем сейчас. А сейчас на нем очень и очень сухо. И вероятно, в Нойском периоде и, возможно, Гесперийском было намного больше воды, чем позже. Так зачем же мы исследуем Марс? У него, конечно, интересная геологическая история. Неужели мы тратим ему денег, чтобы только посмотреть на все это? Что ж, может, одна из основных причин действительно простое любопытство. Вы же знаете, что человечество любит исследовать. А также забивать колышки с флагами, и это здорово. Но вторая основная причина – это вопрос возникновения жизни. Итак, сравним марсианскую геологическую шкалу времени с земной геологической шкалой времени в одном масштабе. И есть очень четкая разница в том, что архейские породы на Земле на самом деле действительно редки. Но самая ранняя жизнь уже тогда могла зародиться. Она началась примерно 3,5–4 миллиарда лет назад, что-то в этом роде. Но мы знаем, что породы этого возраста очень распространены на Марсе, но очень редки на Земле. Так что, возможно, если мы хотим пойти и поискать камни, которые могут содержать доказательства происхождения жизни, возможно, Марс – это лучшее место для поиска. Может, лучше отправлять людей на Марс? 77% людей сказали «да». И это интересно. Люди, безусловно, могут сделать очень хорошую работу. Я всегда думаю, что один единственный хороший марсианский геолог всего за неделю на поверхности мог бы сделать всю работу лучше, чем марсианский ровер сделал за годы, так как люди очень легко приспосабливаются. И я бы сказал да, но если бы это было безопасно. Думаю, мы вернемся к этому. Итак, Марс был более влажным в прошлом, что хорошо для жизни. Мы знаем, что на Марсе есть очень древние ландшафты, просто древние породы. И изучение возможностей жизни – это одна из главных причин, по которой мы пытаемся понять геологию Марса. И именно по этой причине большая часть миссий на Марс направлены в регионы Нойского периода. Окей, теперь я собираюсь поговорить немного подробнее о том, какие геологические свидетельства у нас есть, которые могут рассказать нам о марсианской среде в Нойское время. Что ж, Нойская поверхность показывает много свидетельств существования долговременной жидкой воды. Хорошим примером этого являются сети долин. И сети долин состоят именно из долин.
Эти долины могут достигать сотни метров в глубину и километров в ширину. Они могут быть длиной в сотни и более километров. То есть километров в ширину, сотни километров в длину. Они характеризуются ветвящимся узором, как вы, возможно, помните по фотографии маринера. Вы можете особенно видеть здесь, где меньшие долины впадают в более крупные долины, впадающие даже в большие долины, которые играют роль стволов в этой структуре. Это очень похоже на систему речных долин на Земле. Некоторые из них заканчиваются в ударных кратерах, возможно, с образованием там озер. Другие долины доходят до границы дихотомии, где, возможно, выливали содержимое на северные равнины. О третьих мы ничего не можем сказать. Потому что они были похоронены или размыты. И находят их окаменевшие в подстилающих породах русла. Их образование связывают с действием текущей воды. Такие сети долин известны давно, их можно было выделить на различных орбитальных снимках. За последние 15 лет или около того выделили еще один тип остатков речной деятельности, который получил широкое признание. И вот здесь слева отличный пример, это структура под названием Арам-Дорсом, гряда Арам. У нее очень похожий на реку узор ветвления. Это регион, над которым я много работал при выборе места посадки для марсохода ExoMars. К сожалению, было выбрано другое место. А мое место заняло второе место, или что-то в этом роде. Ничего страшного, все равно это интересное место. И вы можете увидеть, что вот эту гряду с плоской вершиной. Так что это не долина, это на самом деле хребет. А вот небольшой хребет, который сейчас впадает в него. Еще одна важная черта таких образований, что они возвышаются посреди гладкого материала. А здесь справа вы можете видеть, что часть хребта фактически была погребена этим гладким материалом. Так как же хребет мог быть когда-то рекой? Ответ можно найти на Земле. Поскольку это лучший способ объяснить эти образования. Здесь на Земле есть пример такой структуры, он находится в Юте, недалеко от места под названием Зеленая река. Вы можете увидеть этот хребет с плоской вершиной, и он тоже немного разветвляется. А справа вы можете увидеть небольшую поясняющую диаграмму. Итак, перед нами река, которая когда-то текла в осадочных отложениях. Река не смогла сильно врезаться в подстилающие породы. Она несла смытую взвесь, унося дальше более тонкий материал. Таким образом, на дне активного русла накапливался более тяжелый песок или галька. За пределами русла оставались более тонкозернистые глины или илы. Далее, когда русло было погребено более поздними отложениями, эти пески аллювия образовали песчаники. И значительно позже этот регион подвергся эрозии. А сцементированные песчаники гораздо более устойчивы к эрозии, чем породы поймы. Так что песчаники не так быстро разрушаются. А при более сильной эрозии, такая броня из плотного песчаника защищает от размытия подстилающие породы, образуя плоские гряды над поверхностью размытых аргиллитов или сланцев. И именно эти образования мы видим на Марсе. Важно то, что это река, которая не просто прорывается сквозь скалы. Она также откладывает несущие осадки во время движения. Итак, на Марсе есть реальное разнообразие речных систем. Здесь я попытался поместить их в своего рода блок-диаграмму из физической географии. И сеть марсианских долин можно отнести к зонам истока и переходной зоне, где вода производит сильную эрозию. Затем, спускаясь в равнинную зону, мы находим перевернутые русла и связанные с ними отложения. Сейчас мы находим все больше и больше таких перевернутых русел. И часто мы находим их там, где нет долинных сетей. И я думаю, что это очень и очень важно.
В частности, для меня важно, что отложения Нойского периода можно находить в таких палеоруслых грядах, не обязательно в сетевых долинах. Итак, мы поговорили о реках. И теперь я собираюсь немного поговорить об озерах. Теперь мы называем их палеоозерами. Это просто углубление в земле, где когда-то было озеро. На Марсе было несколько сотен предполагаемых палеоозер. И в основном они распространены на местностях, относящихся к Нойскому, а иногда к раннему Гесперийскому возрасту. То есть к самым древним периодам на Марсе. И вот свидетельства, указывающие на существование озера, у нас есть входящая долина, вероятно, ветвь сети долин, и есть выходящая долина. И единственный реальный способ получить выходящую долину – это, если бы весь кратер был залит водой, и вода начала переливаться за край. Другим свидетельством могут быть террасы, которые вы тоже можете увидеть здесь. Они приурочены к постоянной высоте. Так что это мог быть долговременный стоячий водоем. И еще кое-что, что мы часто видим в этих озерах, это веерообразные конусы выноса отложения. Итак, что происходит здесь? Во входящей долине поток несет наносы. Но когда он прорывается на более открытое пространство, его энергии не хватает нести столько осадка. Таким образом, поток высаживает его и образуется вот такой веер. Эти отложения почти заполнили весь кратер. Если этот веер находится на суше, мы называем это конусом выноса. А если он образуется в стоячем водоеме, например, озеро уже было здесь, то он образует дельту. Озера интересны для исследования. И они настолько интересны, что самые последние марсоходы были отправлены в древние кратеры, где предполагают были палеоозера. Этому есть две причины. Если вы посмотрите здесь на эскизы этих замечательных художников, то увидите, что вокруг почти наверняка было много воды. И это было бы хорошей средой обитания для любой древней жизни на Марсе, потому что там жизнь процветала бы, так как живое нуждается в воде. А в центре озера, в спокойных условиях, любой мелкозернистый материал, который перенесен потоком, может быть осажден в благоприятных низкоэнергетических условиях на дно озера. И это действительно хорошо для сохранности свидетельств прошлой возможной жизни. Так что я собираюсь поговорить немного подробнее о кратере Гейла, где марсоход Curiosity работал, я думаю, последние 10 лет или около того. Это всего лишь несколько примеров некоторых данных, собранных Curiosity. Итак, за эти 10 лет Curiosity преодолел около 25 километров по дну кратера Гейла, исследуя горные породы на своем пути. И в летописях, запечатленных в горных породах, были обнаружены убедительные доказательства того, что в далеком прошлом здесь присутствовала жидкая вода. Слева вы можете видеть эти очень тонкие слои. Это пласты аргиллита, очень мелкозернистой породы. Аргиллит образуется из глины в глубоких или спокойных водоемах. То есть довольно далеко от места впадения ручья или реки в озеро. Вот посередине порода, называемая конгломератом. И она была обнаружена в самом начале пути Curiosity. И что это такое? Оно состоит из множества маленьких круглых галек и крупных песчинок, слипшихся вместе. И они очень похожи на породы, которые должны слагать плоские вершины русел наизнанку в виде гряд, о которых я говорил. И эти отложения относятся к зоне, где вода должна перемещаться довольно быстро. И поток мог перемещать довольно крупные зерна. Это как найти дымящийся пистолет на месте преступления, по этой породе можно понять энергию потока. Думаю, это действительно невероятно удачная находка. И рядом можно увидеть выпавшие из этого конгломерата камешки. Справа – земной пример конгломерата. И я думаю, что эти фото очень хорошо показывают, насколько они похожи. Вот еще пара фото из кратера Гейла. Вверху камера смотрит на юг вниз в кратер. Видите там какие-то породы, вот здесь.
И на нижнем снимке тоже место. Он сделан чуть дальше в кратере, и больше направлен на запад, но это та же скала. Итак, вы можете себе представить, что ровер снимал, где я показываю здесь. Теперь на верхнем фото мы видим мелкозернистые песчаники. У них чуть более крупные зерна. Это говорит о том, что они осаждались в воде и погружались ближе к центру кратера Гейла. А вот здесь то, что мы называем клиноформы. И они представляют собой отложенные на склонах осадочные пласты. На Земле они часто образуются где-нибудь на краю озера или моря. Или у вас чуть более крутой склон. И часто они образуются в дельтах. Здесь на нижнем фото можно более детально их рассмотреть и отметить их крутизну. Итак, слева – стратиграфическая колонка. На самом деле это просто диаграмма, на которой показаны все различные типы пород и то, как они сочетаются друг с другом с точки зрения времени, когда они были отложены. Вот эти слоистые породы относятся к формации Кимберли. И эта формация относится к краевой озерной фации. Формация Мюррея сложена аргиллитами. Мы видели эти породы. И они представляют собой осадки самого озера. На момент написания статьи ученые еще были не уверены в том, как устроена формация Мюррей, да и вообще вся эта группа. Видно, что группы Мюррей и Брэдбери клинообразно переслаиваются. И сразу очень сложно определить, что было конкретно друг над другом. Вот что здесь я хочу здесь показать. Хотя здесь есть очень много сложностей, в этой летописи горных пород обнаружено несколько периодов, которые предполагают, что озеро то наступало, то отступало. Таким образом, история, расшифрованная из отложений кратера Гейла, намного сложнее, чем просто переход от ранней влажной фазы на Марсе к более сухим условиям позднее. Она показывает, что обстановка здесь была действительно динамичной и сложной, и со временем менялась. И этой информации невозможно было бы получить, если бы мы близко не посмотрели на геологию происходящего. Мы покидаем кратер Гейл. Но это еще не все о воде. Я собираюсь показать вам этот слайд, вот красивая картинка. И здесь вы видите другой тип отложений. Опять же, это тонкозернистые песчаники. Но они осадились ветром. Это часть большого дюнного поля. Здесь вы можете увидеть выходы пород из красивого косослойстого песчаника. Они относятся к формации Стимсона. Они бронируют нижележащую формацию Мюррея, которая образовалась на дне озера. Что может свидетельствовать, что в какой-то момент это озеро полностью пересохло в этом месте. Среда стала засушливой, и теперь ее покрывали песчаные дюны. Здесь перед выступами есть также и современные песчаные дюны. Вероятно, они сформировались в последние сотни или тысячи лет. В реальности они характеризуются волнообразной формой и состоят из довольно темного песка. Теперь скажу пару слов о Perseverance. Perseverance только-только начал работать. Итак, он приземлился где-то здесь. Это место впадения потока в кратер Йезера. Здесь отложение большого конуса выноса, которое многие считают дельтой. А внизу вы можете увидеть эту красивую панораму, одно из первых действительно больших изображений, сделанных марсоходом. На самом деле она больше, но центр ее смотрит в эту сторону. И здесь виден край этого конуса выноса. А на очень далеком расстоянии. Сзади чуть выше виден вал кратера. Таким образом, ключевая цель Perseverance будет определение, была ли это дельта или нет, и действительно ли в этом кратере находилась палеоозера, ведь такая интерпретация сделана с орбиты. Так что это только начало исследований, но геология уже впечатляет. Я быстро покажу его возможности. Это часть изображения, которое я показывал ранее, но у Perseverance есть много инструментов. И это инструмент под названием суперкамера. И у него есть такая штука, микрофотоаппарат, который, по сути, представляет собой телескоп на крыше марсохода. И он смог увеличить вот этот объект. И вы можете увидеть здесь несогласие, сэндвичи запрокинутых слоев, зажатых между несколькими горизонтальными слоями. И снова это может быть клиноформная структура. И это может послужить доказательством того, что это, возможно, палеодельта.
Пожалуй, остановлюсь на этом, поскольку я думаю, что впереди еще много лет исследований, прежде чем мы полностью выясним историю пород кратера Йезера. Теперь о дельтах. Дельты образуются не только внутри кратеров, не все долины заканчиваются ударными кратерами. Итак, есть много конус выноса или образований, которые, вероятно, являются дельтами в конце крупных долин, сформированных на границе дихотомии. Итак, вот это небольшое исследование, которое было около 10 лет назад. В центре вы снова видите топографическую карту. Сейчас мы смотрим вниз со стороны северного полюса Марса. Синий цвет — низины, фиолетовый — впадины, а красный — возвышенности. И каждый из этих маленьких треугольников представляет собой дельту или конус выноса, сформированных в устье долин. И когда проанализировали эти данные, было обнаружено, что многие из них на самом деле имеют одинаковую высоту. Но они сформированы не в отдельных кратерах, а в огромной впадине. И если все эти потоки вытекали с одной и той же возвышенности, возможно, все эти объекты сформировались в одном и тот же водоеме. Поэтому на протяжении многих лет идет обсуждение, был ли на Марсе когда-либо океан. Я думаю, что это исследование – одно из тех, которые действительно предоставляют убедительные доказательства того, что на Марсе был океан в прошлом. И это было во время Нойского периода. Итак, я собираюсь немного обобщить Нойский период. Есть много геологических свидетельств деятельности воды не только в виде эрозии коренных пород, но и в виде переноса и отложения осадков. И вы можете увидеть свидетельства в геоморфологии, просто изучая формы рельефа. Мы также можем увидеть это в летописях горных пород, изучая их обнажение на поверхности. И это означает, что в какой-то момент климат должен был быть благоприятным для долговременных поверхностных водных потоков и озер. Вот такие геологические рассуждения, которые ученые делают уже на протяжении многих лет. Итак, мы пришли к выводу, что Марс во время Нойского периода был теплее и влажнее, чем сейчас. Вот почему так много миссий нацелены на местности Нойского возраста. А сейчас мы посмотрим, что было в Гесперийском периоде. Эта эпоха была переходным периодом. Я думаю, что многие из тех событий, которые происходили в позднем Нойском времени, продолжали случаться и в Гесперийском периоде. И также многие из тех событий, которые происходили в Амазонийском периоде, впервые начали проявляться в Гесперийском периоде. Однако, во время Гесперийского периода происходит одно очевидное событие. Марсианский климат резко изменился. И мы полагаем, что это связано с потерей его магнитного поля. Эта красивая диаграмма является иллюстрацией, как частицы солнечного ветра бомбардируют атмосферу Марса. И видно, что зеленые и красные отлетают, выбывая молекулы атмосферы. Высокоэнергетичные заряженные частицы от Солнца, если бы у Марса было магнитное поле, отклонялись бы как от щита. С потерей щита Марс потерял много своей атмосферы во время Гесперийского периода. Стало холоднее, давление понизилось на поверхности. Вода не смогла быть стабильной в виде жидкости на поверхности. И она мигрировала под землю, возможно, в виде жидких водоносных горизонтов или, может быть, в виде криосферы. И я собираюсь показать вам еще кое-что о Гесперийском периоде. И это даже несмотря на то, что мы думаем, что в нем не было такой большой активности, как в Нойском, но все же были сформированы действительно огромные геологические объекты, также связанные с жидкой водой. Итак, здесь слева изображено то, что мы называем каналом оттока. Канал оттока называется долина Кассей, Кассей-Вейлс, и справа вы можете видеть топографию. Здесь синий цвет низины, а теплые цвета возвышенности. И эта долина длиной 1800 километров, и глубиной до 2 километров в самых глубоких местах и шириной до сотни километров. Вот профиль, обозначенный красной чертой на карте. Вот что вы можете увидеть здесь. Вот, например, долина шириной 40 километров и глубиной в 2,5 километра. Это, по сути, огромный каньон. Но такие долины сильно отличаются от сетевых долин. У них не наблюдается дополнительной формы ветвления, они часто начинаются с одной точки, а не с размытого истока меньших долин. И похоже, что вероятные источники для многих таких долин имеют подземное происхождение. Поэтому они начинают с расщелин, трещин или мест обрушения. И мы думаем, что это следствие воздействия огромным количеством воды,
которое мы бы назвали меганаводнением, которое каким-то образом вырвалось и промчалось по поверхности. Поток характеризовался чрезвычайной силой, он прорывался через заграждающие скалы, сметая все на пути. Невероятно трудно представить хоть что-нибудь, что может вырыть углубление глубиной в 2,5 километра и шириной 40 километров. И потом продолжив эту разрушительную деятельность ниже по течению. Это огромное количество энергии. Но у нас в истории Земли были меганаводнения. Наиболее известное на Земле является меганаводнение в провинции Мисула в Северной Америке, которое произошло около 12-14 тысяч лет назад в штате Вашингтон. И там можно найти свидетельства в виде очень похожих, но меньших по масштабу характерных форм рельефа. Считалось, что их образовал поток с расходом до 10 кубических километров в час. Это все еще поражающее разум количество воды. Вы можете представить себе километровые кубы воды. Однако наводнение долины Косей, по оценке образованных форм рельефа, составляло 100 кубических километров в час. Это просто сумасшедший объем жидкости. Его слишком много, чтобы поверить, что это действительно было на самом деле. Итак, сейчас я перейду к амазонийскому периоду. Это самый длинный период в 3 миллиарда лет. Это очень долгий период, но его рассматривают как единый период. И я думаю, что большинству ученых кажется, что амазонийское время немного скучное. Потому что в этот период Марс был холодным, сухим и геологически неактивным. Но на самом деле я с ними не соглашусь. В амазонийский период произошло много событий. Итак, здесь слева представлены результаты исследования, которые показывают, когда различные марсианские вулканы имели последние всплески активности. Здесь оценен возраст последних потоков лавы на поверхности. Итак, слева шкала возраста в миллиардах лет. Вот нойские лавы внизу, затем гесперийские, а затем амазонийские. Это все разные вулканы. И каждая точка данных представляет собой оценку возраста по кратерной статистике поверхности этих лав. И вы видите, что на самом деле существует довольно много потоков лавы, которые, по-видимому, произошли во время амазонийского периода. Так что не все тогда было мертво и скучно. Еще один объект, который я в свое время изучал, это небольшой канал меганаводнения. Трудно, конечно, сказать, что мегапаводковый канал может быть маленьким, но Атабаска, по марсианским меркам, один из самых маленьких. Вот такие прекрасные острова с обтекаемыми формами создаются по мере того, как вода бурлит через них. Но этой местности всего несколько десятков миллионов лет. Так что это почти современное образование в истории Марса. Так что все-таки в амазонийском периоде еще что-то происходит. Еще одна характерная черта в отношении амазонийского периода – это то, что там было холодно. И из-за холода, любой водяной лед или водяной пар в атмосфере теперь конденсируется на поверхности в паровых пространствах реголита. Реголит – это аналог планетной почвы. Окей, итак, если я говорю почва, то я в действительности имею в виду реголит. И если вы представите, что у вас образовавшийся лед попал в реголите и захоронился слоем надутых песка и пыли, то этот лед может надолго застрять в реголите. И это происходило в течение сотни миллионов лет. И в марсианском реголите должно храниться много льда. И мы можем это узнать, просто углубившись в поверхность и обнажив лед. Здесь слева видна естественная ямка свежего кратера. Это было не сильное столкновение с поверхностью. И виден, что ударник откопал какой-то белый материал. И если бы это были обломки белой горной породы, то материал лежал бы нетронутым годами. Но как мы видим здесь, что он исчез через несколько месяцев. Так что это просто лед, который был выкопан, затем испарился в тонкую марсианскую атмосферу. У нас также есть прямое доказательство этого процесса, полученное от посадочного аппарата «Феникс». Он приземлился в полярном северном районе Марса. И к нему был прикреплен небольшой совок. Им он выкопал вот эту канавку и обнаружил белые отложения на дне этой канавки. Эти маленькие вставки на фото показывают, что часть этих белых отложений исчезли всего за пару дней. Так что на самом деле Феникс обнаружил лед. И это довольно большое количество льда в реголите. И здесь он распространен на глубине всего несколько сантиметров под поверхностью. И это действительно хорошо подтвердило модельные прогнозы, которые команда сделала еще до посадки Феникса. Так что это примерная история. Теперь перейдем к большему масштабу.
Когда на поверхности скапливается большое количество льда, часто смешанного с пылью или обломками, такой лед может течь очень медленно под силой тяжести. И он может образовывать вот такие глетчеры, как на Земле. Вот прекрасный пример глетчера. Он пару километров в ширину и 10 километров в длину. Видно, как он стекает вниз через эту брешь в этих горах, и потом лопастью разливается по равнине. А при изменении климата ледники разрушаются, часть льда, внутри испаряясь, теряется. А сверху образуется обломочный покров. Но если у вас разнообразная топография, вы можете получить еще более сумасшедшие формы. Вот, например, этот глетчер образовался в кратере, и поскольку он стекает со всех сторон, образовалась изумительная концентрическая форма. Стоит отметить, что полагают, что движение большинства этих ледников происходит без таяния их днища. А на Земле у многих ледников есть водяная смазка под днищем, что позволяет им скользить намного быстрее. Земные ледники скользят на порядке быстрее, чем эти марсианские ледники. Большинство из них довольно молодые и поздние амазонийские, их возраст, возможно, десятки или даже сотни миллионов лет. Но мы находим и ледниковые объекты, которые появились еще во времена Гесперийского периода на Марсе. Итак, Марс имеет довольно длительную историю движения ледников по его поверхности. Я сказал, что большинство из них были сухими. Но за последние 5 лет было проведено несколько исследований, которые дают намек на то, что так было не всегда. Вот исследование, в котором я участвовал вместе со своим коллегой Коулманом Галлахером из Ирландии. И здесь мы видим остатки ледника в долине между возвышенностями. А перед ним какие-то странные извилистые формы на поверхности. Это что-то вроде ветвящихся речных проток. Вот здесь какой-то странный бугристый материал. А вот внизу переплетающиеся гребни, и мы полагаем, что это эскеры. А эскеры – это отложения наносов, которые заполнили туннели в днище ледника. И по этим туннелям текла вода. И в самом деле, то, что мы здесь видим, это потоки, вызванные таянием льда, когда ледник отступал. Так что иногда, очень редко можно найти амазонийские ледники со свидетельствами таяния. Пока по всему Марсу обнаружено таких ледников не более полдюжины. Так что это определенно открытие, на которое стоит обратить внимание. Это еще один небольшой признак того, что в амазонийском периоде происходило гораздо больше событий, чем мы обычно думаем. Хорошо, я собираюсь закончить свой доклад освещением того, что происходит сейчас на Марсе. Здесь вы можете увидеть красивую анимацию Марса, сделанную камерой Морса. Смотрите, всего через несколько дней мы уже не можем различить поверхность, за исключением выступающих вулканов. Атмосфера наполнилась пылью, и мы видим пыльную бурю планетарного масштаба. Все произошло за несколько дней. И эти бури происходят каждые 2 или 3 года на Марсе. Это демонстрирует, что ветры на поверхности достаточно сильны, чтобы собирать пыль. То есть происходят активные осадочные циклы. Давайте посмотрим в другом масштабе. Это снимок Curiosity, и я думаю, что это одно из моих любимых марсианских фото. Оно показывает, что в течение одного дня поверхность ряби на темном песке под колесом перемещается ветром. Таким образом песок, пусть и в небольшом количестве, перемещается, но это только за один день. Прямо сейчас на Марсе происходит перенос песка. Вы даже можете увидеть, как быстро следы, оставленные марсоходом, стираются. Теперь вы можете это себе представить. И вот через миллионы, а может через несколько сотен миллионов лет, вы можете увидеть, как в реальности формируются эти огромные дюны, которые находят по всему Марсу. Вот вы видите рябь на барханах. Крутые склоны – это передняя часть, и они движутся вот по этой белой трещиноватой коренной породе. Некоторые из них достигают сотни метров в высоту, а могут достигать километровых размеров. Они могут быть действительно огромными. Здесь у нас есть небольшая анимация. Итак, это 2 фото линейной дюны до и после. И видно, как дюна удлиняется. Первое снято в 2008 году, второе в 2016 году. И за 8 лет она переместилась на 20-30 метров. Так что хоть перемещение не такое быстрое, как у наземных дюн, но все же довольно заметное, несколько метров в год. И еще одно явление, которое мы зафиксировали, это пыльные вихри.
Итак, эти кадры сняты с холма марсоходом Спирит в кратере Гусев. И здесь показано потрясающее видео с замедленной съемкой, по сути, пыльных вихрей. Пыльные вихри – это пыльные смерчи, которые всасывают пыль и переносят ее с поверхности в атмосферу. И это действительно красивые примеры. Они, вероятно, от нескольких метров до нескольких десятков метров в поперечнике. Можно заметить, что сам ветер дует и перемещает их вместе в одном направлении. К сожалению, видео с земными смерчами у меня не заработало. Техническая заминка. Не получается. К сожалению, не получилось. Я хотел показать для сравнения видео пыльного смерча на Земле. Извините, возможно, мы посмотрим его в конце доклада. Техническая заминка. А вот другие современные марсианские явления требуют небольшого объяснения. То, что мы видим здесь слева, это крутой обрыв, слева бровка, справа пропасть. Этот склон слоистый. А наверху лед, вероятно, лед из углекислого газа, потому что это заснято далеко на севере. Здесь происходит обвал. И образовалась лавина. И камера высокого разрешения Hi-Rise сделала снимок в момент образования этой лавины, что, на мой взгляд, действительно потрясающе. Справа – совершенно другая временная шкала. Но эта анимация также показывает, что материал здесь движется вниз по склону. Вот склон бровка здесь справа. А внизу здесь слева движется вниз материал. И в течение нескольких месяцев вы можете видеть, как удлиняются эти маленькие языки и затем исчезают. Все происходит довольно медленно, потому что мы наблюдаем их на нескольких снимках, снятых с интервалом в несколько месяцев. И никто точно не знает, что это такое. Эти явления зафиксированы в самых теплых частях планеты, и там, где есть очень крутые склоны. И похоже, они происходят каждый марсианский год. Явления называют склоновой периодической линейностью. Некоторые исследователи связывают их с жидкой водой, которая может течь прямо под броней пыльных отложений. И в заключение, о современном Марсе. Рассмотрим ударные кратеры. На Марсе кратерообразование происходило в течение всей истории и по всей планете. И вот здесь новый образовавшийся кратер диаметром 15 метров. Эти снимки сделаны с разницей в 2 года. Первый без кратера и выбросов. А на втором появился новый кратер с выбросами. Сам кратер всего 15 метров в поперечнике. Это примерно размером с красную точку моей указки. Но видно, что диаметр разброса обломков более 500 метров. И это только крошечный кратер, а теперь представьте себе, какой разброс у гораздо больших ударников. Итак, я собираюсь обобщить то, что, надеюсь, я вам донес в своем докладе. Я вижу, что уже накапливаются вопросы. Итак, вулканические процессы и ударные события формировали поверхность Марса на протяжении всей его истории. Древнейшие местности Нойского периода характеризуются обширными осадочными отложениями. И в большей степени, чем мы полагали раньше, они формировались в водной среде в озерах, и в поймах рек и, возможно, даже в океанах или морях. Мы увидели, что Гесперийский период был переходным периодом. Климат Марса за этот период сильно изменился. Но многие геологические процессы Нойского периода продолжились и в Гесперийское время. Многие ученые любят говорить, что Амазонийский период был холодной, сухой и скучной эпохой. И, конечно же, в это время преобладает деятельность льда и ветра. Но я полагаю, что вулканизм и процессы, связанные с жидкой водой, тоже играли свою роль в этот период. Итак, Марс все еще геологически активен и сегодня. И очевидно, что сейчас доминируют ударные и ветровые процессы. Однако я не удивлюсь, если в ближайшие несколько лет исследований увижу сообщения об активном вулканизме, или о новом потоке вулканической лавы, или об извержении вулкана на Марсе. Вопрос: как вы думаете, когда люди высадятся на Марсе? Что ж, большинство людей не столь оптимистично, как я знаю. Возможно, SpaceX высадит в 2040 году. Что ж, к тому времени мне будет за 60, и это печально, поскольку я сам надеялся туда получить билет. Что дальше? У меня будет еще один слайд. Он посвящен поиску жизни на Марсе.
Лучшее понимание геологии действительно помогает этому поиску. Уже понятно, что надо сосредоточиться на Нойском периоде и следах существования жидкой воды. И вот миссия «Экзомарс», в которой я участвую. Вот марсоход этой миссии под названием Розалинда Франклин. Итак, это миссия Европейского космического агентства. И у нее есть одна цель – поиск свидетельств древней жизни на Марсе. Она прекрасно оборудована. У нее на борту есть мощная лаборатория. Есть пробоотборник для колонкового бурения, до 2 метров глубины. Отобранные образцы будут доставляться в это отверстие, внутрь марсохода для лабораторного анализа. Местом посадки выбрана местность под названием равнина Оксия Оуксиопланом. Это местность Нойского возраста. Полагают, что обнаруженные с орбиты в нем гидратированные минералы образованы под действием жидкой воды. И фактически в этом месте устье большой древней, вероятно, речной сети. Итак, это Сигдалин, заканчивающаяся большим конусом выноса, который может быть речной дельтой. Так что это действительно отличное место для исследований, которое объединяет множество возможных интересных объектов. Посадка планируется в 2023 году. И я надеюсь, скрестив пальцы, все будет в порядке. И может быть в 2024 году я здесь сделаю доклад о том, что обнаружил марсоход «Экзомарса». Как я вижу из опроса, немногие из вас захотели бы жить на Марсе. Думаю, если бы мне было 20, наверное, не отказался бы. Так хорошо. Большое спасибо. Если есть какие-то вопросы, я постараюсь ответить на них сейчас. Большое спасибо, Мэтт. Это был совершенно увлекательный доклад, и я действительно понятия не имела, что на Марсе так много скал и пейзажей. Это так похоже на Землю. И эти пейзажи с дюнами просто прекрасны. У нас много вопросов. Так что не беспокойтесь об этом. Итак, начнем с тех, через которые пришли из Zoom. Вопрос, как по изображениям определить разницу между ударным кратером и вулканом? Что ж, это может быть очень сложно, особенно если объект сильно эродирован. Так древние ударные и вулканические кратеры оба выглядят как ямки на поверхности. Но часто из вулканов выходят потоки лавы, они могут выстраиваться в линии, показывающие, что они вытекают на вершине из подземной трещины или чего-то в этом роде. В то же время ударные кратеры имеют очень определенную кольцеобразную морфологию вала и форму чаши. Они окружены покровом выбросов, покровом из обломков, выглядящий как маленький воротник. Но иногда бывает очень сложно заметить разницу. В 99 случаях мы обычно можем это делать, основываясь на наших знаниях о кратерах Земли и других тел, таких как Луна. Да, Земля очень удобна для понимания Марса. Мы могли бы провести целый доклад об аналогах Марса на Земле. Многие спрашивают, почему на Марсе сейчас нет воды? Думаю, на Марсе много воды. Она просто похоронена глубоко под поверхностью. Когда поверхность становится такой холодной, в воде сложно перемещаться. И она вымораживается из атмосферы и замерзает в грунте, где после захоранивается перекрывающими отложениями. Некоторые исследователи полагают, что если бы вы действительно ушла глубоко под марсианскую поверхность, это то же самое, что и на Земле. Вы знаете, что в центре планеты теплее. И есть такая глубина, на которой тепловой поднимающийся поток будет превышать опускающийся холод. И, возможно, у нас есть замечательный подземный водоносный слой с жидкой водой, который на самом деле является действительно хорошей альтернативной средой для обитания. И я думаю, не секрет, что многие думают, что сейчас на поверхности Марса есть жизнь. Но может быть в одном из этих марсианских подземелий есть жизнь. Я не знаю, как это назвать, это что-то вроде подземного спа-отеля. Изумительный марсианский спа-отель. Звучит фантастически. Итак, еще несколько людей спрашивают, какого происхождения воды на Марсе, откуда она взялась? Я думаю, что оно такое же, как и у большинства планет. Либо она захвачена еще при аккреции планеты из туманности, из которой образовалась вся Солнечная система. Или вода была принесена кометами и астероидами из других частей Солнечной системы. Окей. Вы же знаете, что в больших кометах много воды.
Значит, вода получена либо при исходном образовании, либо прибыла на падающих кометах или астероидах. Хорошо. Многие люди спрашивают, как Марс потерял свое магнитное поле. Что ж, я думаю, что это вопрос к геофизикам. Общее объяснение состоит в том, что Марс маленькая планета. И он быстрее терял тепло. А значит, застыло жидкое ядро, которое сложено металлом. И без жидкого ядра невозможно создавать магнитное поле. Так что, по сути, это еще одна печальная сторона того, что ты на самом деле слишком мал. Так что Марс просто не смог поддерживать свою динамо-машину в центре планеты, и соответственно поддерживать магнитное поле. Вопрос: мы видим множество вулканов на Марсе. Но есть ли какие-либо свидетельства тектоники плит, как мы видим на Земле? Но когда я готовил это выступление, я понял, что оно и так будет длиться более 2 часов, и мне пришлось убрать свой слайд о тектонике плит. Так что нет тектоники плит. По крайней мере, мы так не думаем. Есть, конечно, пара мест, которые выглядят так, как будто она только что началась. Но здесь не видно классической схемы, когда у вас есть довольно старые континенты и довольно молодые океанические бассейны. И, конечно же, нет спрединговых срединных хребтов, где возраст пород перпендикулярно увеличивается от этих хребтов. Так что это, по сути, это планета с одной оболочкой. У нас есть пара вопросов о миссиях и марсоходах на Марсе. Кто-то спрашивает, будет ли учитывать бурение экзомарсом проблемы бурения предыдущих миссий. Но это очень разные вещи. Итак, внутреннее сверло – это кротователь. По сути, это устройство внутри трубы, которое ударяется о Землю. В то время как бур-экзомарс на самом деле является колонковым буром. А внутри у него 3 отдельных полых стержня. И он достает концом стержня. Еще один стержень вставляется сверху. А потом заходит последний. Так что прибор на самом деле бурит, а не просто долбит. Он может использовать весь вес марсохода, который по существу толкает его вниз. Немного похоже на то, как пробивают дыры сквозь стены. И еще кто-то спрашивает, как получилось, что Perseverance может получать такие изображения. Что ж, я тоже любопытен в этом отношении. Удивительные инженеры, удивительные ученые, работающие с инструментами, которые хорошо знают, как лучше всего использовать инструменты и хорошие системы связи. Итак, вы знаете, что можете использовать камеру на своих телефонах. У каждого, у кого есть телефон, вероятно, есть телефон с большим количеством мегапикселей, большим, чем у большинства камер на Марсе. Но, конечно, отправить такой большой объем данных обратно на Землю – это сложная задача. Вам доступна только определенная полоса пропускания, а определенный канал для данных может быть настолько широким только тогда, когда вы полностью возвращаетесь с Марса. Часто это было проблемой, но в миссии Perseverance она впечатляюще решена. На нем было больше камер, чем в любой другой миссии. И камеры видят лучше, и они делают больше вещей. Некоторые камеры делают несколько вещей сразу. Они могут одновременно видеть изображения и спектры. Я имею в виду, что Perseverance – это верх инженерных решений. Да, это потрясающий миниатюрный комплект, не правда ли, невероятно? Я думаю, что ExoMars тоже будет таким же. ExoMars будет тоже новаторским во многих отношениях. Например, вот эту буровую установку на глубину до 2 метров еще никто не пробовал. И у него действительно крутые гибкие колеса. А когда запустят ExoMars, когда запланированный день запуска в 2022 году? Я думаю, ближе к концу 2022 года, я думаю, осенью. И планируется совершить посадку в мае 2023 год. Так хорошо, так что нам предстоит еще много дел. Будут и другие новости о Марсе, которые появятся за эти пару лет. Спрашивает, откуда название геологических эпох на Марсе, которые вы употребляли на лекции? Что ж, это интересный вопрос, который немного сложно объяснить. На карте Скиапарелли показаны эти разные области. И более современные исследователи Марса сохранили эти имена. И, по сути, они сделали то, что они использовали своего рода типы локаций, специфические местности, которые проассоциировали с геологическими объектами, по их мнению, сформировавшихся одновременно.
Потом они измерили их возраст с помощью кратерной статистики. И так были выделены эталонные местности, которые мы будем относить к Нойскому или Гесперийски или Амазонийскому периоду. Это области Марса, плато Гесперия, Хеспериопланом. Земляное, Амазонийская равнина. Итак, это типичные местности, с определенным абсолютным возрастом. Это все латинские названия. Нет, скорее греческие. Хотя я сам не приверженец классики. Нет, на самом деле. Мои коллеги, наверное, переворачиваются, узнав об этом. Ладно, у нас еще много вопросов. Но мне придется выбрать 2 или 3, потому что мы не можем занимать много времени Мэтта. И я не возражаю, я с радостью посвящу еще несколько минут, если надо. Хорошо. Панмарсианские пыльные бури стирают или скрывают детали поверхности. И если это так, то затрудняется ли ваша работа? Нет, они этого не делают. Хотя частично да. Несомненно, они покрывают детали поверхности, но это очень и очень тонкий покров. Толщиной в несколько микрон, может быть, 5 или 10 микрон. Так что на самом деле это не влияет на программу наших исследований. Потому что, если вы смотрите на объекты на изображениях с разрешением 6 метров на пиксель или даже на изображениях с разрешением 30 сантиметров на пиксель, поверх которых находится двухмикронный слой, то есть это не вызывает проблем. И не слишком заслоняет обзор. Однако то, что пылевой налет мешает спектрометрам, которые измеряют состав минералов. Так что даже небольшой слой может изменить цвет. По сути, это то, на что смотрят спектрометры. И это большая проблема. Но в других областях Марса, где обстановка спокойная, возможно, нет пыльных вихрей. И может быть ветер слабый, пыль накапливается. Таким образом, получаются такие области Марса, которые очень плотно покрытые пылью. Но исследователи не очень-то стремятся эти места фотографировать для геологии, потому что они довольно скучные, и никто не собирается на них приземляться, потому что они к тому же и опасны для посадки. Я думаю также, что они не очень хорошо разрекламированы широкой публике. Это своего рода скучное фото, которое, если я вижу, я просто перехожу к следующему. Да бывают неинтересные места. Ладно, кое-что о меганаводнениях. Что думает Мэтт о возможной причине меганаводнений? Что ж, однозначного мнения нет. Это может быть какая-то комбинация вулканической активности. Перемещающая подземная магма поднимается наверх и взаимодействует с криосферой под землей. И так создается огромный подземный резервуар с водой. Это схоже с механизмом извержением гейзера, который взлетает вверх и обрушивается на землю. Другой похожий более мягкий механизм – вода скапливалась под ледяной оболочкой. Сверху, вероятно, будет лед, потому что атмосфера довольно холодная. Но теперь представьте, что внизу под ним кипит вода. А потом вдруг этот панцирь ломается. А потом все содержимое выливается наружу. Это похоже на катастрофу с озером Мисула, земной пример, о котором я упоминал. Так что никто на самом деле не знает, но многие связывают с комбинацией льда и некой формы нагрева от местного вулканизма. Спасибо. Так что здесь есть еще пара действительно интересных вопросов. Итак, кто-то задним числом задается вопросом, оглядываясь на более ранние изображения Марса. Считаем ли мы возможным, что элементы эрозии на современных изображениях, связанных с водой, могли быть обнаружены в данных 1960-х годов? Ну, я их давно не просматривал. Я имею в виду, последний раз я подробно изучал во время учебы еще студентом. Нет, я не думаю, поскольку Маринер 4 мог заснять только ограниченную область, и это небольшое количество изображений. Я думаю, к тому времени, когда мы получили фотографии от Маринер 9, появилась фраза «Новый Марс». Но даже в 70-х годах, я думаю, исследователи еще не осознали, что все не так просто с геологией планеты. И я имею в виду, что долгое время были споры о том, были ли эти потоки воды вызваны, например, дождем, или их причина подземные водоносные горизонты. Также спорили, образовывались ли долины в результате подмывания рекой, единовременно вытекающей из источника. Так называемая прогрессирующая эрозия, а не размыванием сверху вниз постоянным водным потоком. Но вы знаете,
я думаю, что ученые делают все, что в их силах, исходя из тех данных, которые у них есть. И очевидно, что люди ошибаются. Но когда появляются более точные данные, глупо пытаться придерживаться своих старых постулатов. А не говорить уперто нет, скорее нет, я прав с самого начала. Все, что тебе нужно сделать, это просто сказать «да». Новые данные показывают, что я был неправ, и эти данные гораздо лучше поддерживают новую интерпретацию. Хорошо, я задам последнюю пару вопросов. Итак, сколько вулканов сейчас на Марсе? Сколько их выявлено? Или какие масштабы, например, десятки тысяч? Существует десятки больших массивных вулканов. Но есть еще много тысяч построек меньшего размера. И это могут быть вулканы. Как я уже упоминал в начале своего выступления, надо быть осторожным со своими предубеждениями. На Марсе много объектов, похожих на небольшие вулканы. Недавно была статья, в которой говорилось, что некоторые из потоков лавы могут быть на самом деле просто грязевыми потоками. Так как грязь под марсианской атмосферой очень жидкая. Она кипит и образует корку снаружи, и очень похожа на потоки лавы. И если эта корка раскалывается, вырывается еще порция грязи и возникает еще один небольшой поток. И это сходно с земными потоками лавы по Хэйхоэ. И вот пример того, что несколько разных процессов могут вызывать похожие вещи. По-научному это называется конвергенцией форм. И поэтому мы должны быть очень осторожны с этим, когда проводим подобные исследования. Поэтому что пока мы не спустимся на поверхность и не ударим молотком, мы никогда не можем быть уверены во всем. Или просто поразим его лазером. Или на веревочке ударить сверхдорогим прибором экзомарса. И наконец, что вот хороший вопрос. Где на Земле местность больше всего похожа на Марс? Я был в нескольких местах. Например, в Чили, это пустыня Атакама. Эта часть Атакамы очень похожа на Марс. Но я не могу сказать, что геология там такая же, как на Марсе. Очевидно, что Антарктида. Те части Антарктиды, которые не скрыты ледяным покровом, с поверхностью из скоплений каменных обломков. И их часто используют как аналоги Марса. Они действительно очень похожи на Марс, и там ощущаешь себя, как на Марсе. И еще я побывал на Шпицбергене, там почти нет растительности. Есть только очень редкие кусты. И опять же, это место очень похоже на Марс. Я думаю, что место, которое для меня больше всего похоже на Марс, в котором я лично был, это Марокко, пустыня Марокко. Но, конечно, это совсем другой климат. И если вы спрашиваете о марсианском аналоге, вы должны четко понимать, какой аналог вам нужен, визуальный, климатический или геологический. Хороший ответ ученого. Ага. Для тех людей, которые действительно хотели, и кто ответил, что они действительно хотят отправиться на Марс, но им придется подождать, вы можете пока совершить поездку в Чили, Антарктиду, Марокко и Шпицберген. Это хорошая идея для начала. Окей, спасибо большое, Мэтт, это просто очаровательно. И Марс достоин внимания. Такая интересная планета. Для всех, кто пропустил какую-либо часть этой лекции. Она будет доступна на канале Геологического общества на YouTube бессрочно и бесплатно. Так что вы можете вернуться и посмотреть начало, если вы что-то пропустили. А на следующей лекции в год космоса будет лекция с профессором Аланом Фитцей-Симмонсом, который расскажет нам о геологии астероидов и комет. Это объекты, которые, возможно, как упоминалось ранее, занесли воду на Марс. И всем большое спасибо за то, что пришли, чтобы провести фантастический вечер.